штрих-код тебе скинет, чтобы забрать сегодня. Возвратос. Твою мать! Время мчится, будто всадник на горячем коне. Но сегодня мой избранник, отшумевший звонкий праздник, вспоминает.
Ты чё, идиотка? Охренеть. Бля, прыгнула. Фу. Чё? Демон, блядь. Ох, класс. Ну, вот так ему и надо, блядь. Дебилу. Бедный бандит. Sir, good morning. Sorry about that, Are sir. you You good, came man? up on me fast. I'm sorry. No, about you're good. I'm officer. Officer, police, you're going 85 and a 60, okay? that. I know. Have license with you? I know. I'm late to work right now. That's why I was rushing. What year is your car? Oh, shit. 131, clear the air, clear the air. I-10 East, I-10 East, mile marker 34. Sir, what? You okay? You start me FMS. Пизда. What the fuck are they doing? God.哎呀，谁了？哎呀！Oh, itu. Oh, kita lagi kita ni. Oh my god. Kenapa dia langgar kita ke? Dia langgar kita. Ya Allah. Sekejap.
none of them. My team run it, yes, we are set trend. In the north, west, south, and east London. Anywhere we get shell, any function. Wicked in real life. They know that the them say answer right. They don't know what is on the sound why. They don't know what is on the sound why. None of them. Oh my god! Holy fuck!
Я тебя прошу, пожалуйста, залазь, Том. О, вот Томик надо, брат. Томик, надо ехать, родненький. Ну, надо чуть-чуть осталось. Поехали. Ну, поехали, я тебе еще дам. Поехали. Ты самое главное, залазь в машину. Залазь, родненький. Пожалуйста, залазь, Том. Ой, Том. О, вот А, ехать. кусает. Том. Не, не хочет. Не хочет. Держи, сядь, сиди. Сиди. Хорошо, все, сядь. Молодец, мальчик, держи. Том, молодец, держи, я говорю. Молодец. Ты сел, молодец. О, Том, куда? Иди ко мне. Как ощущение? Добрый день. Находимся на качелях на Советском. Черту круглую отмыл. Все чисто стало. Вот. Также здесь имеются черточки вот такие мелкие. Это от самокатчиков. И вот здесь тоже детишки-самокатчики разгоняются, тормозят. Это не наше. Вот. Ну, по содеянному, конечно, я раскаиваюсь. Накосячил, виноват. Вину признаю. За собой убрал все. Вот. В дальнейшем, конечно, не буду такого делать. И за другими буду следить, чтобы тоже такое не делали. Некрасиво портит эстетический вид нашего красивого города Череповца. Всем всего хорошего.